Bonjour, Bonjour. je suis désolée, comment allez-vous? Je vais magnifique. Merci. Et Super, vous? méga bien. Moi, super, tout va bien. Quoi de neuf? J'ai des vacances la semaine prochaine. Ah, j'ai Euh, pensé cette semaine aussi. Donc, maintenant, vous donc, travaillez, c'est ça? euh, oui, je travaille Oui. un Qu'est-ce- peu. Oui, Et quelle beaucoup. beaucoup, un peu, beaucoup. D'accord. Quels sont vos plans pour cette semaine de travail? Qu'est-ce que vous allez faire cette semaine? Euh, je vais euh, parler à mes collègues beaucoup et je vais, Leur dire euh, au revoir. oui, je vais donner tous mes affaires à mes collègues. Très bien, super, bah, magnifique, magnifique. D'accord, très bien. Et pour ce week-end, quel plan vous avez? Peut-être, je ne suis sûre, mais peut-être Je ne suis pas sûre. Oui, je ne suis pas sûre. oui, Euh, Peut-être je vais aller, oui. euh, j'irai Waouh, en France. c'est vrai? Peut-être, Oui, oui, pas loin, pas longtemps euh, ou pas loin? pas loin. C'est environ 10 ou 20 kilomètres Oui, de, de, de ma maison. oui. Ah, c'est Euh, déjà la France, 20 kilomètres et c'est déjà la France. oui, oui, Ah, c'est magnifique ça. Oui. Et quelle oui. ville ou quel village, ça va être. C'est petit, c'est un petit village, Oui. Ah, super. euh, très petit. Comment elle s'appelle? Euh, oh, j'ai oublié le Bah, c'est nom, pas. Oui. mais hein, Roppenheim, c'est un nom allemand C'est euh, vrai, oui. parce que c'est Alsace. Ah, c'est Et, à côté de. C'est pas loin de Strasbourg ou c'est loin de Strasbourg? c'est pas loin de Strasbourg. Strasbourg est environ euh, 1 heure de Une moi. heure. Une heure. Oui, une Vous pouvez heure, dire, vous pouvez dire 1 heure de route. Да, просто час дороги, ну, показать, что oui, насколько hein, там, une heure de route. une D'accord, heure très de bien. route. Et qu'est-ce que vous allez faire là-bas? Euh, je ferai un peu de shopping euh, Oui, et après, je dois trouver des croissants et des éclairs. très bien, oui. Donc, vous Et allez pratiquer puis, le français, c'est ça? Vous allez pratiquer le français. euh, j'espère. Super, non, non, c'est super. Et je voulais vous demander, est-ce que vous voulez aller au restaurant ou quelque part? Est-ce que vous voulez aller au Euh, restaurant en France? je ne suis pas sûre. Parce que, attention, vous devez avoir le pass sanitaire. Je ne sais pas si bah, vous devez être Hein. vacciné. Je suis vaccinée, mais j'ai un va- Pass passeport sanitaire, sanitaire c'est ça. d'Allemagne. Je ne sais pas Ça- comment ça marche, mais nous, par exemple, en France, bah, nous, en France, à l'hôtel où je travaille, pour les clients, pour prendre oui, le petit déjeuner, les clients doivent montrer le pass sanitaire pour oui, prendre le petit déjeuner. Чтобы даже позавтракать, чтобы взять oui. кофе на террасе, где угодно, pass sanitaire. Et c'est un Mhm. peu, on joue un peu la police. Vous voyez, on joue la police. Est-ce que vous avez le pass sanitaire? Et moi, je dis maintenant, parce que je fais des check-in, donc je dis, le petit déjeuner est à partir de 7 heures jusqu'à 10 heures dans la salle petit déjeuner, si vous avez le pass Mhm. sanitaire. Oh non, c'est pas possible.
C'est vrai, М, c'est difficile. On est la police. Да, то есть мы прям полиция такая. а, Если у вас есть пас санитар, проходите. Нет, до да. свидания. Am, Difficile. est-ce que c'est dehors aussi, euh, ou seulement d'intérieur? D'intérieur? Partout, c'est Partout. à l'extérieur et à l'intérieur, même à Ah, la terrasse. Hier, il y avait deux messieurs qui sont venus pour prendre un café. J'ai dit non, bah, si vous n'avez de passe sanitaire, c'est pas possible. Comment ça, la terrasse, tout ça? Non, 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 parce qu'avant, quand il n'y avait pas de passe sanitaire, on pouvait donner, par exemple, un café à une personne de l'extérieur pour oui. prendre en terrasse. Aujourd'hui, c'est pas possible. Hmm, Même les clients de l'extérieur, s'ils arrivent, pas sanitaire et après tout ce que vous voulez. c'est C'est clair. Euh, difficile, quoi. comment comment on voit ce pass sanitaire? Или нет, как выглядит? À quoi ça ressemble? На что похоже можно, да? À quoi ça ressemble? А, Помните, у нас был глагол? À да, quoi... да, и будет oui. хорошо звучать. À quoi ça... Сейчас напишу. À quoi ça ressemble? Или ça ressemble à quoi, как хотите? Hmm, À quoi ça ressemble? Bah, c'est je ne sais pas où jamais bah, je vais vous montrer. C'est bizarre ce truc, mais c'est parce que moi j'ai que ma première dose. C'est ага, rigolo. Знаете, люди делятся на 2 типа, теперь первая доза либо вакцинирование. да. Вот это. Donc c'est un peu ça l'idée. Ça va être Ah oui, j'ai donc comme ça, euh, quelque chose qui ressemble ça. à ça. Ah, да, ressembler à Hmm, quelque chose qui ah, ressemble à ça. ah, ça, Donc ça va être comme ça et après, oui. il y a l'application qui s'appelle Tous anti-Covid. Et je vais vous aussi montrer, je ne sais pas si on va voir, c'est tous anti-Covid. Et vous devez mettre ici, scanner votre QR code. Ok, Euh, c'est je fais ça et il me dit qu'est-ce que j'ai, si j'ai ma mhm. vaccination ou pas. Euh, donc, Comment s'appelle cette app? tous anti-Covid. Ah non, Tous? c'est ça, tous anti-Covid. Ok. Et ici, on peut choisir mon certificat favori. То есть еще можно выбрать любимый сертификат сразу. Видите? Мгм. Oui, favori. Ah, Сердечко можно поставить. Если какой больше всего любишь. Потому что, да, там, если нет паса, то вы можете, да. ну, ходить, делать тесты постоянно. Ну, и типа, значит, можете выбирать какой-то там самый это. Потом, значит, они сделали les infos. Je vais vous aussi montrer, c'est très intéressant. Les informations, donc, voir tous les chiffres. Bah, ici, vous pouvez voir combien de gens sont vaccinés. Aha. C'est total, la première dose. Oui, Vous voyez bien, c'est ça? Вы правильно oui, видите, oui, да, у вас oui, всё? да. C'est, non, si tout le monde est vacciné. Après, on a ah, ça, c'est assez rigolo. Это вот Aha. интересно. Значит, они делают статистику на 100 000 человек, 100 000 personnes. Combien de Mhm. personnes a eu le тест positif? Combien de personnes qui étaient vaccinées? То есть 35 людей из вакцинированных заболели и 260 из Ah, невакцинированных. Сколько aha. человек в реанимации? Обожаю статистику. Oh. Из Mhm. вакцинированных, невакцинированных. Это специально такие, знаете, provocation. Un peu Mhm. provocation. Mutation, mutation. Дельта, бета, гамма. Все придумали, они уже там какие-то дельта плюс, дельта Mhm. и так далее. Окей, donc, C'est très pareil en Allemagne. c'est ça, Euh, je pense qu'ils ont fait la même, oui. Comment ça s'appelle l'application? euh, Covid Pass. C'est ça, c'est ça. Ah non, je pense que c'est Oui, la même chose. Et vous avez aussi QR code, c'est ça? oui, oui, Bah, vous euh, devez essayer, vous devez télécharger tous anti-Covid et oui. essayer. То есть скачайте и потом попробуйте, что он там вам скажет валить. J'essaie. Ça marche, oui, oui. Hmm. C'est intéressant. Merci. C'est dit,
si c'est possible ou pas. Donc, on commence, c'est COD, COI. Il vous faut compléter avec un pronom COD ou COI. Bah, d'abord, c'est Madame Binet et son fils qui a 5 ans. Donc, on commence. Vous lisez la première phrase, oui, il permet tout à son fils. Elle. Elle permet tout à son fils. Elle lui permet tout. Très bien. Elle ne quitte jamais son fils. Elle ne le quitte jamais. Très bien. Quitte — это выходить? Или Покидать. Да, она покидать? никогда не оставляет своего сына, то есть никуда не уходит Мгм. на 5 минут. Elle ne critique jamais son fils. Elle ne le critique jamais. Elle donne toujours raison à son fils. Elle lui donne toujours raison. Как переведете, интересная конструкция. Donner raison à quelqu'un. Давать причину Как вы думаете, странно. что это значит с ребенком? Ну, как с сыном. Разрешать или Быть, что он всегда прав. То есть она дает причину, это значит, как у нас есть фраза «даже raison», иметь причину. То есть я имею причину, это я прав. J'ai raison. Или там вы можете сказать «vous avez raison», вы правы. Вот. И она дает причину, это значит, да, ну, всегда он прав. То есть сын всегда прав. Вот такой. C'est intéressant. C'est intéressant, c'est ça. Mais oui, et c'est une phrase aussi intéressante, on utilise beaucoup «vous avez raison». Да, то есть прям часто употребляется. Вы правы, vous avez raison. Okay. Elle obéit à son fils. Elle lui obéit. Обеи, да, ударение. Obéit. Oh. Обеи. Obéit. А что это obéit? Обеих подчиняться такое. Oh. Подчиняться, слушаться, обеих. Такой сильный глагол. Второй группы. Да, она слушается, значит, целостина, она его слушает. Но обычно это детям, да, говорят, слушайся, вот такое. Да. Окей, 10 лет спустя, значит, 10 ans plus tard, le fils et sa mère. Il donne des ordres à sa mère. Il lui donne des ordres. C'est ça. Il ne comprend pas sa mère. Il ne la comprend pas. Il critique toujours sa mère. Il la critique toujours. Il ne donne jamais raison à sa mère. Il ne lui donne jamais raison. Il ne demande jamais pardon à sa mère. Il ne lui demande jamais pardon. C'est la vie. Demander pardon — это Легко, думаете. прощать просто. Он не demandé. Просить прощения. Он никогда не извиняется, да, не просит прощения. Идем дальше. Demander pardon. C'est ça. Et un père idéal, c'est à côté. Donc, c'est pas la même histoire. То есть идеальный папа, это не к этой истории. Un père idéal. Oui. Il tient ses enfants dans ses bras. Это на руке? На руках, да, он держит детей на руках, носит. Il les tient dans ses bras. Très bien, oui. Il raconte des histoires à ses enfants. Il leur raconte des histoires. Il ne permet pas tout à ses enfants. Il ne leur permet pas tout. Très bien. Il embrasse souvent ses enfants. Il les embrasse souvent. Il donne beaucoup d'amour à ses enfants. Il leur donne beaucoup d'amour. Нужно переводить здесь что-то? Non, c'est clair. C'est clair, très bien, ok. Donc, on continue. Des questions. Je vais vous poser des questions. Et vous devez utiliser les verbes, les pronoms COD ou COI, d'accord? D'accord. Donc, vous, c'est vous qui décidez si soit vous dites oui, soit non, et continuez la phrase soit la forme positive, soit négative, comme vous voulez. La forme affirmative, soit négative. Ok, donc vous téléphonez à vos amis? Oui. Je leur téléphone parfois.
Très bien. Vous écoutez la radio? Non, je n'écoute, euh, Non. je, je ne le, je ne l'écoute pas. Très bien. Vous prenez le métro? Non, je ne le prends pas. Très bien. Vous répondez à vos collègues? Oui, euh, je leur réponds. Non. Нет, Réponds. Как réponds. prend, как похоже на prend, DS не читается там, да? Ah, Je leur réponds. Vous parlez à la réceptionniste? euh, C'est moi. oui, parfois, euh, euh, je lui parle. Très bien. Vous avez mon numéro de téléphone? Je ne sais pas. Euh, peut-être non, je ne le, Non, attention. je ne l'avais. Non. Нет, je ne l'ai pas. C'est ça, je ne l'ai. Потому что было этого лё, да? Je ne l'ai pas, je ne l'ai pas. Je ne l'ai Vous pas. invitez vos amis chez vous? Pardon? Vous invitez vos amis chez Ah, vous? oui, parfois, je les invite chez moi. Très bien. Vous faites les exercices? Oui, bien sûr, euh, je l'ai fait. Je l'ai fait. Très bien, je l'ai fait, très bien. Maintenant, je vais vous poser des questions au futur simple. И OK. задание там будет немножко другое. Там будет не вот это ему, ее, там вот такое, а там будут такие вопросы на вы, на ты. Первый вопрос, например, ты мне позвонишь, и вы решаете, я тебе позвоню, то есть вот такое, я вам, то есть вы слушаете на ты, на вы вопрос, и либо ответ, я тебе позвоню, либо я тебе не позвоню и так далее. Хорошо? Oui. Tu me téléphoneras? Oui, je te téléphonerai. Très bien. Tu m'apporteras des fleurs? Oui, bien sûr, je te prendre Non. Tu prendrai. m'apporteras des fleurs? Ah, apporte. Je te Non, non, на apporterai. стыке, на стыке. Ah, Te. je Окей. t'apporterai des fleurs. Vous me donnerez l'information? Oui, bien sûr, je vous donne donnerai, Oui. les informations. Давайте расскажем. Я тебе их дам. Вам им дам. Их Mmh. дам. Там на вы вопрос. С гусеницы нашей, как там будет. Heu, je je vous les donnerai. Très bien. Vous me communiquerez les chiffres? Vous me communiquerez les chiffres? Передадите цифры, да, там Les какие-то. Chiffres, да? передать, communiquer. Коммунике, ну, как коммуницировать, да, ну, передать тут имеется в виду. Mmh. Vous me communiquerez les chiffres? Oui, je vous les connu communiquerai. Oui. Вот это которое, да, вы можете выкидывать. Вот где у нас communiquer, вы можете выкинуть, потому Ah, что она стоит между двумя согласными, окруженными двумя гласными. вот Между двумя как правило. согласными, да, звучит так. Если «и» у нас стоит между двумя гласными, окруженными двумя согласными, она может выпадать. Например, как Ага. maintenant, maintenant. Там типа communiquerai, пожалуйста, хорошо, appellerai, вот Communiquerai. такое. Apportera, нет, тора там у нас точнее, Ah, donnera, например, без проблем. donnera. Je donnerai, tu donneras и так далее. Идем Окей, дальше. я замечала, но не Да, знала да, прям правила. есть такое, да-да-да, есть. Tu me confirmes, ну, если вы произносите, ничего страшного, это просто получается немножко такое soutenu, язык А, такой возвышенный. Tu me confirmeras l'heure de la réunion? Tu me confirmeras l'heure de la réunion? Tu me confirmeras l'heure de la réunion. l'heure de Rani. L'heure de la réunion. L'heure, c'est 1 heure, 2 heures, Ah, 3 heures, 4 heures. La réunion, c'est quand on fait la conférence visio,
une réunion, bah, soit c'est visio, les réunions, soit c'est au travail quand il y a plusieurs collègues qui se réunissent dans la même salle et ça s'appelle une réunion. Mhm. Mhm. Encore une fois, c'est ça? Oui. Une réunion, ça peut être une visioconférence avec vos Oui. collègues. Mhm. Donc, vous vous appelez, vous dites bonjour, bonjour, je suis là. Soit c'est quand au bureau, il y a plusieurs personnes dans la même salle, vos collègues, Mhm. et vous discutez de différents projets. Oui. Réunion. C'est quoi? Окей. Что это на русском? Собрание, встреча? Абсолютно верно, да. Нет. Да. Да-да-да, собрание. Ну, сейчас уже réunion, у нас чаще Ам, всего визио, да, поэтому м, часто мы говорим réunion sur Zoom, via Zoom, вот такое. Tu me мгм. confirmeras l'heure de la réunion? Подтвердишь мне час А, собрания? Oui, je la conformerai. Я тебе подтвержу час. Не надо там менять час собрания. Я тебе подтвержу. Ам, Да, потому что это вопрос. Tu je me te, confirmeras? Мгм. Может je сказать te я тебе его. conformerai. Мгм. Ah, je te la confor- Молодец. Confir. conformerai. Нет, нет, confir. Ah, confirmer. Ah, Да. confirmerai. Так легче, да? Сразу, Да. когда и посередине. И давайте соберем, скажем, час собрания, как мы скажем? Просто L'heure de réunion. de la, Hmm. тоже женского L- рода, да? L'heure de la réunion. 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 Соединяйте. Réunion. Réunion. Супер, отлично. Tu m'amèneras au théâtre? Un moment. Un moment. Tu Tu m'amèneras au théâtre? m'amèneras. Euh, non, Non. je ne te, je ne t'aime, oh, je ne t'aimerai, нет, Нет, je нет, ne t'aimerai нет, нет. pas. Aimerais, не М, люблю, больше не буду любить. Aimerais, да? Aimer. Amener глагол. Amener. N потеряла. Да. Je ne t'amenai, нет, je ne t'amènerai Oui. pas au théâtre. Vous me laisserez un message? Non, je ne te resterai. Non, non, laissez, laissez. Allez, Vous c'est me tout. laisserez un message? Non, je ne te laisserai pas les messages Отрицание, если. Ты оставишь мне письмо, месседж? Non, je ne te laisserai pas, de когда мы de, messages. Hein, de de message. messages. Да, то есть никакого письма. Tu me donneras un bonbon? Non, C'est pas possible. je ne, je ne te donnerai pas de bonbons. Hmm. Non. Ça marche. Ok, donc, comme vous voulez. D'accord. Ok. Ça marche, c'est bien. Est-ce que vous avez des questions? Non, c'est clair, mais c'est très difficile. C'est un peu difficile, c'est ça. Parce Oui. que quand on fait des exercices de grammaire, ben, on voit la phrase, on dit oui, c'est le verbe avec la préposition à, et quand il faut répondre, Hmm. non, non, désolé. Donc, on continue. Le futur simple, il faut mettre des phrases au futur simple. Donc, ben, Euh, si vous faites bien, on fait que 4 phrases. S'il y a non. des fautes, on fait les 8. D'accord? Donc, je vous écoute. Demain, je me lèverai à 8 heures. Je ferai ma toilette. Je prendrai le petit déjeuner et j'irai promener mon chien. Très bien. Euh, Mardi prochain, il achètera
des fleurs, il ira chez sa tante, il dînera chez elle. On continue. Dans 4 ans, nous terminerons nos études. Nous aurons nos diplômes. Nous commencerons à travailler et nous ferons notre carrière. Oui, encore 2 Oh, phrases. ok. Dans 3 mois, l'été viendra. On aura des vacances. On sera libre. On partira dans le midi. On s'amusera et on se reposera. Très bien, reposera. Reposera. Oui, très bien. Oui, Помните, было сейчас, слушали уже мою обратную связь? Нет еще? коротко, только чуть-чуть Коротко. успела. Да, тут отлично вы все сделали. Обратите внимание, там будет момент, где вы поставили после «он» в будущем окончание «ну». Там будет один момент, прям Упс, обратите, да, там я да, прям сказала, пьеж, как ловушка получилась такая немножко. м, Да, переводите как «ну», значит, ставлю да, окончание. Нет, on aura, on saura, on partira, on s'amusera. Да, то есть тут переводите как хотите, тут будет мы. Через 3 месяца придет лето, у нас будут каникулы, да. будет свободный, поедем на юг, повеселимся и так далее. То здесь все правильно было. Супер. И последняя, 5-я грустная фраза. Hum. Demain soir, tu voudras me téléphoner. Tu me, tu m'appellerais, tu m'appelleras. Oui. euh, m- hmm. Mais je ne serai pas là. То есть завтра вечером ты захочешь мне позвонить, позвони, Да. а я не буду здесь. Аккуратно, да, прям запомните, потому что обычно сложность то, что «ж» забывают, что там да, Да. окончание там, например, je serai. У нас je serai, tu seras, il Мгм. sera. То есть у нас вот так идет. Поэтому аккуратнее, Да. обычно путают, значит, «ж», не хотят ставить сюда. Вот, супер, окей, идем дальше. Есть вопросы здесь по времени? Non, c'est clair. Это Claire. совершенно понятно, просто Нет, супер, произносить просто, тяжело, и да, я да, просто путаюсь. нет, Мгм. все супер, отлично произносите, прямо, ну да, очень похоже, там fera, prendra и так далее. Хорошие. Donc, parce qu'aujourd'hui, on va parler comment sera la vie dans 50 ans. Dans 50 ans. OK. Covid, tout ça, vaccin. Donc, la première question, vous donnez la question complète. Donc, vous dites oui, ça sera comme ça et pourquoi. D'accord? Vous expliquez un peu Mmh. votre opinion. Est-ce que les gens travailleront plus ou moins qu'aujourd'hui dans 50 ans? Je crois que les gens, travailleront plus, heu, au Pourquoi? qu'aujourd'hui Oui, qu'aujourd'hui. pourquoi? Parce que, hem, parce que je pense que notre culture maintenant, hem, нет, Должна. ну, Было. не хотела сказать, что, заставляет нас, Oblige, nous а, oblige nous oblige, de à faire travailler. quelque chose. Мне а, кажется, а, сейчас я проверю. Oblige à faire quelque chose. Сейчас проверю. Oblige de faire, c'est ça. de faire. Je vais vérifier pourquoi j'ai pensé à faire. Attention, je sais pas. Non, ça peut être à. Je vais vérifier je vais utiliser le dictionnaire obligé, définition français. Larousse, on va voir Larousse. Obligé.
à faire quelque chose. À faire. À faire quelque chose. Forcer quelqu'un, да, заставлять кого-то, le mettre dans la nécessité de faire quelque chose. Его заставлять, прям ставить необходимо. Делать что-либо. Окей, donc, nous oblige à... Notre culture maintenant nous oblige à travailler beaucoup. Vous pensez? Parfois, pas en France. C'est ça, parce qu'en France, oui, je vais vous dire aussi, j'ai vu sur Instagram, il n'y a pas longtemps, des filles qui habitent à Moscou et après qui sont venues en France, ils disent que quand on va à la librairie, книжный магазин, да, à Moscou, on voit qu'est-ce qu'il faut faire pour améliorer ça, développer ton esprit, je sais pas, perfectionner ton intelligence émotionnelle, je sais pas quoi. Donc, et en France, quand on arrive à la librairie, rien, mais rien du tout. Des romans, des romans policiers, je sais pas. Et c'est parce qu'à Moscou, comment on doit être effectif en France? Comment profiter de la vie? C'est magnifique. Et en Allemagne, comment ça se passe? Est-ce que les gens sont pressés, aiment travailler, travaillent beaucoup? C'est différent. C'est différent. différent. Quelle est la différence? Est-ce que vous pouvez expliquer la différence? Quelques gens sont relaxés. Relaxés ou relaxés, oui, vous pouvez dire. Relaxés, mais quelques gens sont un peu comme des Américains. Oui. Et pensent beaucoup de leur travail. Du succès. Du succès. C'est ça. Mais je pense que ça dépend de gens. Des gens, bien sûr. C'est ça, je suis d'accord avec vous. Donc, ok, très bien. Est-ce qu'il y aura plus ou moins de voitures qu'aujourd'hui? Je pense que il y aura. Il y aura, oui, il y aura. Il y aura moins de voitures qu'aujourd'hui parce que des gens pensent beaucoup de notre nature. Aujourd'hui, ou ils penseront? Des gens pensent un peu aujourd'hui et des gens penseront le plus. Non, vous pouvez pas dire plus просто. Будут думать больше, plus. Потому что если скажете le plus, это больше всего. Ну, это, да, то есть сейчас мало, а потом будет больше. Plus. Plus. Сейчас, в будущем. Dans le futur. Très bien, oui, dans le futur. Et donc, qu'est-ce qu'on va, qu'est-ce qu'on aura? On aura des vélos, des trottinettes, des vélos électriques, des trottinettes électriques ou des choses volantes. Летающие, может, какие-то. Des trucs volants. Je pense que il y aura beaucoup de vélos et aussi vélos électriques, mais je suis un peu sceptique. Oui, c'est ça. Je vais voir. Oui. Vous pouvez dire je suis un peu, et soit vous pouvez dire je suis un peu contre. Je vais voir, j'ai compris. Sceptique, c'est ça. J'ai pensé que ça va être ça. Parce que puis j'étais sceptique, но так как c'est стоит перед получается sceptique. Sceptique, oh. Oui. Sceptique qui concerne как были летающие? Волант. Да, там смотря от чего зависит. Волант. И там вот дальше либо там S.
Вы можете сказать des machines volantes, например, машины какие-то летающие, да, des voitures volantes, des objets volants, да, вот такое. Окей, Des pourquoi? voitures volantes. Je ne sais pas. Vous pensez que c'est pas possible dans 50 ans? Je pense c'est possible, mais des gens ne savent pas conduire des voitures Мгм. et je ne sais pas qui. Давайте скажем, кто сможет, например, нет? Или как? Можно так, да. Да, кто сможет водить эти машины. Qui saura Либо qui sera capable, либо, давайте скажем, который сможет водить. Другой глагол. Может, мочь. saura, Sera — это уметь, а кто сможет? да. Qui pourra, Другое значение, да, получается, кто да, сумеет, да, да. пожалуйста, qui sera, либо qui pourra, хорошо звучит тоже. Qui pourra conduire des voitures volantes. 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 Et j'avais aussi une idée, еще у меня была какая-то идея. Tant pis, j'ai oublié. Non, je vais essayer parce que c'était intéressant. Да, вы сказали люди, которые умеют. Вот что. Как мы скажем, люди, которые умеют. Первая фраза была. Des, Ну, des, там мало людей, которые умеют водить машину. des gens qui peuvent. Спряжение, где люди. Да. Там было savoir, давайте savoir, и потом pouvoir туда. Pouvoir, nous pouvons, qui peuvent. Très bien. И которые умеют. Oh, Сложно. nous savons, vous savez, ils Оставлять. savent. Savent. Да, остается буковка. Très bien, super. Troisième question. Quelle sera l'espérance de vie? J'estime que. Wow. Ok. J'estime que je suis professionnelle. Oui. Non, c'est super, c'est bien. Oui, j'estime que. J'estime que l'espérance de vie sera plus loin que maintenant. Plus loin, дальше. Это дальше. Plus long. Plus long que. Женский, да? Подсказочка у вас. Потому что l'espérance. Подсказка, да? Вот как она где. выяснить? Вот она где скрывалась. Что я говорила? Пардон, désolé, да, я вам столько перебиваю. C'est bon. Mais C'était более длинная, что она будет более долгая. La plus longue. Самая длинная. Не надо артикль, да, потому что если вы просто сравниваете. Да. Plus longue. Qu'aujourd'hui, c'est ça? Qu'aujourd'hui, Нет, не qu'aujourd'hui. Qu'aujourd'hui. C'est ça. Qu'aujourd'hui. Parce que notre médecin. Médecine. Notre médecine. Sera meilleur. Хотела так сделать. Sera meilleur. Et notre santé sera meilleure aussi. Très bien, j'espère, parce qu'aujourd'hui, on ne sait pas. Et est-ce que l'espérance de vie sera la même pour les femmes que pour les hommes? Après moi. D'après. Черт, извините. Практически. Потому что, да, у нас есть, à mon avis, selon moi, по моему мнению, либо и d'après, это очень j'estime, d'après moi. D'après moi, это прям такое, это топ du топ, то есть это прям высокое. D'après moi. Нет, супер. Selon moi. Selon moi, à mon avis, oui. Pour moi, selon moi, ou d'après. Да, там, d'après. Ok.
Selon moi, des femmes vivra, нет, Но. vivront, Мгм. vivront, Не надо. vivront plus long. Наречие. Более долго. Как сделать наречие из прилагательного? А что с ним тогда? А как будет? Как вы делаете наречие? Какое-нибудь возьмите любое наречие. Сейчас я подумаю. В общем, там будет longtemps, да? Plus longtemps, потому что у нас наречие. Более долго. Окей. Либо, знаете, как вы можете сказать, просто будут жить больше. Mieux или Нет, mieux. не плюс, да? Mieux это лучше, а тут будет жить дольше. Не знаю, лучше, не лучше, дольше. Да, обратите внимание, сейчас Плюс. быстро сделаю тоже паузу. Смотрите, если у Да. вас вот это правило с плюс, оно ужасно, если честно. Там где-то оно читается, где-то не читается и так далее. Я расскажу вам про глаголы. Что с глаголами? На самом деле это серьезно здесь, читается она или нет. Потому что если вы не читаете, то у вас значение будет отрицательное. То есть больше не работают. Например, вы говорите фразу, как скажете, я больше не работаю. Je ne plus pas. Нет. Нет. Вот это вы Je ne, прям... je ne plus travaille. Нет, Нет. je ne travaille plus. Все, je ne travaille plus. Это я больше не работаю, правильно? А теперь как Да. вы скажете, я работаю больше. Je travaille plus. Вот, в этом разница. То А, есть вот именно с глаголом это очень важно, потому что, в принципе, там с прилагательными, ну, вас поймут, там особо отрицания не получится, а вот с глаголом прям действительно. То есть, например, даже сейчас мы скажем, если женщины, вы говорите, например, les femmes vivront plus, то есть женщин больше не будет. Потому что не мы можем выкинуть же, да? Ну, у нас Да, выкинули, пожалуйста. Plus, все, не живут женщины. И все, это будет класс. куда денется. Поэтому давайте соберем еще раз эту фразу, да, женщины будут жить больше. Selon moi, des femmes vivront plus plus longtemps. Тогда plus longtemps, здесь перед наречием. То есть либо вы оставляете просто плюс, то есть они будут жить больше, либо Да. дольше, как хотите. И То plus есть longtemps тогда не читается. французы М, перед наречием, потому что стоит у вас. Да, но это же, получается, звучит так же, как женщины не Нет, живут у вас долго. теперь к чему? Нет. Смотрите, у вас относится Да. теперь к чему? У вас плюс, вы надо посмотреть, к чему оно относится, к какой части речи. То есть у вас он может стоять после глагола, будет относиться к глаголу, перед существительным, с предлогом «до» относится к существительному, перед наречием оно идет более М, дольше. То есть мы не говорим, что там женщины живут больше или нет. Мы уже, женщины живут, первая часть, Да. сколько? Дольше. Из чего состоит? Из плюс и longtemps. То есть это уже к этому относится. То есть уже никто там не перепутает, потому что у вас будет plus longtemps. Да, то есть у вас Окей. этническая группа Да. даже. Vivront plus longtemps. Окей. Сложно. Ça. Но нет, плюс это вообще ужасное слово. Плюс это просто кошмар. У меня была ученица, я не знаю, сколько мы с ней сделали вообще. И до сих пор я говорю, хватит. Давайте соберем фразу. Еще раз, давайте прям сделаем. Женщины будут жить дольше, либо женщины будут жить больше. Потому что разные, получаются, предложения по звучанию. Des femmes vivront plus Либо ou des femmes vivront plus longtemps. C'est ça. То есть прям относится к другому Plus слову. longtemps. Да, плю у нас уже туда ушло, в конец. Окей, très bien, super. On continue. La quatrième question. Est-ce que la plupart des gens habiteront en ville ou à la campagne? Vivront. Je crois que Oui. dans le futur, dans le Donc, futur, la plupart des gens habiteront à la campagne parce que beaucoup de gens pourra, если beaucoup, pourra, нет, все равно много людей. pourront, Ну, даже здесь у вас, да, pourront, смотрите, по факту. La plupart des gens, большинство, точно. и будущее все равно. Oh, Мгм. окей.
D'accord. Beaucoup de gens pourront télétravailler et aussi des immeubles en ville Будут. se- seront très chers. Oui, c'est Donc, vrai. beaucoup de gens choisissent, Attends, infinitiva. choisi- choisiront, Très bien. choisiront de vivre à la campagne. Très bien. Super. Je suis d'accord avec vous. Qu'est-ce qu'on pourra faire à l'aide de l'ordinateur? Qu'est-ce qu'on pourra faire à l'aide de oh, pardon, à l'aide de l'ordinateur? Наша любимая То есть, qu'est-ce que, да, тоже я вам сказала там на стыке, да, qu'est-ce qu'on, о, точно. Qu'est-ce qu'on... ам, так переведем? что мы сможем делать с помощью компьютера? Да, то есть уже мы можем все, что можно, что мы еще Да. сможем делать? Ам, on peut faire beaucoup de choses à Oui, l'aide de l'ordinateur aujourd'hui. oui. Donc, euh, dans le futur, on pourra faire euh, quelque chose que qu'on qu'on nous ne peut Ком pas. déjà. Нет, нет, ком уже у вас есть. Ком- это вот так. Точно. То есть там будет. Qu'on qu'on ne peut pas imaginer aujourd'hui. Très bien, super, отличный ответ. Est-ce que tout le monde parlera la même langue dans le futur? Euh, je pense que malheureusement, ce n'est pas facile. Oui, ce n'est pas possible même, je euh, pense. et ce n'est pas possible. Mais je pense que des gens apprendront plus de... Нет, Если перед лучше. существительным, то плюс там будет звучать. Плюс de. Ужасно. Но вас поймут, если что. Плюс de. Plus de langues. Плюс de langue. Très bien. Ну, ничего себе вы фразы строите вообще. On continue. Est-ce que le climat sur la Terre sera plus chaud ou plus froid? Malheureusement, le climat sur la Terre sera bien sûr plus chaud. Le climat est déjà plus chaud В каком que смысле? Становится. Становится уже. Как, euh, какой глагол? devenir, Très bien. Как venir. devient, Devient. Déjà, да? Вы можете сказать, devient déjà. devient déjà plus chaud. Et à mon travail, j'ai un collègue qui est un ученый физик, это я Scientifique. Scientifique, сciен- м, scientifique physique. On va voir. oh, La physique. scientifique de physique. Je vais voir. Physique, это физика. Physicien. Scientifique Ah, physicien. Ça, сейчас проверю. scientifique physicien. Physique théorétique даже. Physicien, oui. Ah. Et il parle beaucoup du climat et Mhm. нет, de la changement, Du changement aussi. Le ah, changement, du changement. du changement du climat. Климатик. Прям есть тут у нас выражение changement climatique. Ah, Устойчивое cha- выражение. Изменение климата. Changement du- climatique. То есть если прям посмотреть видео там или что-то поискать, changement climatique прям будет. Окей.
c'est déjà, ça existe. Est-ce qu'on pourra partir en vacances sur la Lune? Oui, peut-être. Oui. Peut-être on pourra partir en vacances sur la Lune, mais je trouve ça un peu bizarre. Beaucoup de gens pensent c'est très romantique. Euh, Думают, что, не забывайте, вот в а, английском там можно выкинуть, может быть, в немецком, во pense, французском лучше быстро, но оставить. pense que Мгм. c'est très romantique un voyage Всё. sur la Lune, mais je pense que c'est triste C'est triste. dans Pourquoi? la réalité Oui. euh, parce qu'il n'y a pas, euh, qu'il n'y a rien sur la Lune et Ah oui, c'est vrai, oui, c'est ça, OK. Mais c'est juste comme l'expérience, je pense, parce qu'aujourd'hui, on cherche beaucoup, une nouvelle expérience, donc c'est ça. Да, мне кажется, больше, конечно, опыт, типа не то, что там Hmm. на Луне увидеть какие-нибудь там острова, а чисто сказать: "Я был в космосе". Окей, très bien. Что я вам предлагаю? У нас есть еще время, либо мы с вами делаем диалог, дальше у нас там есть, либо я Oui. могу попробовать вам рассказать правила про плюс. Что Правило хотите? про плюс было бы Про полезно, плюс. иначе я теперь Да. испугалась плюса. Не бойтесь вообще его. Давайте посмотрим, я сейчас напишу. Я думаю, как лучше сделать, чтобы у вас осталось просто. Ой-ой-ой. Давайте я сейчас сделаю как-нибудь, подумаю, сейчас я сделаю. Я, наверное, открою, может быть, какой-нибудь листочек или что-нибудь, Мгм. чтобы потом вам можно было скинуть. Мгм. Э, C'est une bonne idée. Merci. Donc, я сейчас открою, я делаю программу уже на 30-й поток. Я сейчас тут и напишу тихонько, а потом тогда вам скопирую и отправлю. Donc, voyez ça на Oui, mon écran? Всё, oui. попробуй тогда на русском, да? Что у нас бывает с плюс? Что он только может не значить? Все что угодно. Мы с вами рассмотрим несколько вариантов. Это плюс, когда стоит, перед существительным он может стоять. Он может стоять перед, прилагательным и может стоять перед глаголом. Перед существительным, в принципе, там все легко. Если стоит перед существительным, то чаще всего читается как «з», как «с», произносится плюс. Плюс. То есть у нас получится там плюс de voiture. То есть значение вам еще нужно Больше важно машин. да, да, вам еще важно понимать, что тут имеется в виду. Больше, да, вот такое больше, прям когда значение, это там чаще всего читается. Вот, то есть плюс de voiture, там, не знаю, плюс de chocolat. Я вам скину еще видео хорошее на французском. То есть я вам немножко расскажу, потом скину на Мгм. французском, девушка хорошо там рассказывает, и вот сможете посмотреть. И там как раз тренировка тоже будет, тоже отличная там. Дальше идем. Перед существительным, то есть у нас получается читается как «с». Мгм. Дальше перед прилагательным там немножко посложнее, но в принципе тоже есть логика у них. Значит, если прилагательное начинается с согласной буквы, то ничего не читается у нас, если с согласной. С не читаем. Как вы скажете, более красивый, Plus belle, plus beau. plus joli, plus Plus beau joli. и так далее, что угодно, да, plus, если plus Мгм. joli, plus beau и так далее. Это вот сравнительную степень мы с вами проходили. Дальше, если начинается с гласной, как думаете, что будет, например, более прекрасный, agréable? Plus agréable. Супер. М. Видите, у вас уже языковая интуиция. Plus agréable.
То есть, да, такое Вы меня более очевидное. переоцениваете сейчас. Нет, нет, все отлично вышло, да, у вас получается, да, plus énergique, plus accueillant, plus, там, да, если значение более такое, начинается с гласной, то значит у нас plus agréable. То есть что у нас может быть прилагательным с гласным, несогласным и так далее. М, Супер. Идем дальше. Потом у вас может быть перед глаголом, как мы с вами обсудили, если в значении больше, то S. То есть получается, например, je travaille ага. plus, Плюс. потом там je, ну, например, даже если в сравнительной степени, je travaille plus que lui, тоже, да, там я работаю больше, чем он, например, там что-нибудь такое, je travaille plus que lui. Потом, если в значении больше не, Мгм. то S не читается. Получается у нас, например, je ne... Можете «не» убирать, да? Почему тут опасно, что «не» у нас часто выпадает. Je ne travaille plus. Je travaille plus у вас может быть. Потом, смотрите, тоже у меня нет больше сил. Вот такое может быть еще значение. Например, у меня больше нет сил. Как вы скажете? Ну, тут больше к Je, существительному относится. Тоже сейчас а, напишу. je n'ai Если... plus de Да, сил. да, в plus de force. Plus de И опять, force. да, тоже существительное, наверное, там посмотрим это видео, надо посмотреть. То есть если перед существительным, наверное, тоже в значении больше, то мы plus de voiture, plus de chocolat и так Мгм. далее. Если в значении больше нет, то будет Ага. тоже plus de... там. Давайте еще подумаем, сейчас я проверю. У меня больше нет работы. Нет. Je n'ai plus de travail. Это, сейчас я что-то подумаю. Откуда, просто не понимаю, откуда там это идет, к чему относится. У меня больше нет... Фамиль. Ну, там не будет, да. То есть если значения больше нету, там еще важно понимать, в чем, каком значении. Потом у вас может быть значение типа плюс-минус, да, вот такое, как плюс. S произносится. Ага. Например, 2 плюс 2 – 4, как вы скажете? 2 plus 2 2 плюс c'est 2, 2 плюс 2, 2 плюс 2, c'est égal, по-моему. égal, Égal égal. 4. Там значок. И еще, по-моему, может быть 2 fois 2, сейчас я посмотрю. Прям сейчас напишем с вами, проверим. 2, мне кажется, 2 fois 2 там должно быть. 2 fois 2. Почему там плюс у меня? Égal 4, видите? Égal 4. Это умножить или нет, или тоже? Плюс. 0 плюс 0 égal и так далее. То есть они пишут плюс. 2 плюс 2 égal 4. Потом si multiplier par, это вот это умножить. 2 fois 5. Да, вы правы, это умножить. Fois это умножить. Да, 2 на 5, да, равно 10. Это как 5 раз 2. Да. Сейчас напишу тоже égal, здесь у нас получится. Плюс, это плюс, все правильно вы говорите. А 2 fois тоже, чтобы было просто. 2 fois 5 égal 10. Тоже интересно, потому что обычно мы это никогда не смотрим. Точно. Égal 10. Да, вот такое, 2 fois 2. Потому что все правильно, вы говорите, 2 раза по 5. Да, 2 раза по 5 равно 10, не подумала. Вот, тогда мы здесь будем заканчивать. Я пришлю сейчас прям сразу вам видео, пока я не забыла. И там прям, я пришлю не видео, там будет как, ну прям страничка такая, там видео будет объяснение, письменная часть объяснения и задание. Вот, задание там вы можете самостоятельно сделать, если интересно, мне отправить, если нет, там прям сразу начитает запись. То есть вы можете себе отметить, прочитать, и потом сразу прям проверять. Ну и желаю. Французский вошел в чат. Советую не слушать перед тем, ну то есть сделать, а потом проверить просто. Хорошо? Что мы делаем дальше с уроками? Вы уезжаете, бросаете. Про Францию вы мне сразу напишите по ощущениям, потому что мне очень интересно, я уже жду. Короче, мне прям вчера даже я подумала, было бы круто, если бы мне кто-то написал, вот как оно, что, как идет. Сейчас я возьму свой блокнот. J'ai un peu de peur. Но, vous inquiétez pas, но. Мне кажется, если в деревне, то они вообще там должны вас
разговорить. Может, получится с кем поболтать. Да нет, прям попробуйте. Они ж любят. Мы прям ходили, у меня девочка, мы сейчас учим, она в Тулузе живет, мы начали учить французский, но она пока нулевичок такой прям. И мы с ней пошли на какую-то ярмарку, и там, знаете, где все гостеклей, переработанное, вот это вот все. И мы стояли, болтали, они вообще такие открытые. Ну, она ничего не понимает, понятно, мы переводим, там синхронный перевод был немного. Но идея была интересная. Что, скажите мне? Oui, c'est bien. Нет, у вас отличная фонетика, они вас поймут, поэтому не переживайте. Так, что делаем? Напишите мне, скажите мне точнее, когда вы планируете вернуться? Смотрите, получается, у нас 25-го. сегодня открылся у нас сегодня 19-й. Да. Открывается 20-й 16-го. То есть у вас до 22-го сделать нужно 20-й урок, и потом я решила, что я дам немножко всем времени, и разговорный будет такой, ну, у всех. 26-го, наверное, я сделаю, и 29-го. Это завершающий прекрасно. такой. Это идеально. И тут вы можете сделать, мы можем 29-го воскресенья, например, потому что у меня вообще теперь времени будет, у меня заканчивается стажировка, я пока прям птица вольная. 29-го отлично. Ну, давайте решим, пока у меня есть время, может, сразу тогда его и займем. У меня есть 10 часов, 12. По Европе? Да. Да, 10 часов, прекрасно. 10 часов, 29-го, да, финальный тогда. Все, супер. Все, тогда сегодня открылся. Жду 19-й. Да. И 20-й будет такой мощный. Хуже, чем на первой ступени. Там, по-моему, там практически экзамен, да, много заданий. Там на 4 на письмо, на чтение несколько, одно на письмо, по-моему, 4 аудирования, устные ответы, так что там А2. Короче, я взяла из экзамена А2. Вот я хотела спросить, к какому уровню мы сейчас соответствуем. А2 идет. А2 уже? Да, то есть такие. Уже прям серьезные. В общем, сейчас иду искать страничку с плюс и вам скидываю, хорошо? Merci beaucoup. Je vous souhaite une excellente journée, bonnes vacances et à très bientôt. Merci, bonne journée. Merci, au revoir. Au revoir.